и свобода приходит по своим питаниях, но мы видим, что вот, тут уже совсем Не Понятно, что Не... это не только ваш район да, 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 да. Это, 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 есть, это есть. все парки застроены, даже до да, парка да, партизанской славы да, они добрались, они все да, парки да, позастроят. Да. А почему на 20% больше парков, скверов и так далее? Видели рекламу? Почему на 20% больше? Потому что все леса, они ведут в зону парков, Поэтому у них получается больше. А почему там э, скрипка висит? За Днепровский скилл. За какие непростые скилл, если они сейчас полностью все застраиваются уже? И там еще 14 зданий. Попадают. Рассказывайте людям всем. этим знаю, это знаешь, логика, что, что бандитка пришла. то что мне делать нечего. Ну, я просто знаю больше, чем спать не хочет. Почему нас это все ведет? И что с нами сделают? Сегодня нас лишат Киева, завтра нам лишат... Да у нас бюджет, 70% бюджета бюджет киевского. И вот за вот эту рекламу генплана этого проводят. Там добавки к бюджету, адресная помощь. Какая адресная? Адресная это кому-то. И Это вообще компетенцию КМДА не в Польше. Дальше муниципальная милиция. Но это типа, вопросы, которые я не найду. А вы скажите, откуда, какую организацию? Для общественной организации. А, в Румайской Рубке да, Яна Ру, мы Киевский кайд, да. ВИЧ собираем в Литке То есть приходят, да я в Румайской Раде не залежу. Да за Лежит, Давайте бороться вместе за Киев, за наше да, будущее, за будущее наших детей. Потому что иначе мы просто пропадем. А наши дети будут жить среди железобетонных каменных. Дети болеют астмой. Почему сейчас очень много заболеваний детей рождаются астмой? За в онкологическое детское отделение. Это же ужас какой-то. Откуда это все? Это экология. Чем мы дышим? Что мы пьем? Причем, мы к нам э, из Казахстана, он вот восхищался. Тем я говорю, смотри, восхищайся. Это последнее, что ты можешь если эти люди не отстоят от этого. Зону Софии Лавры. уже вынесли из заповедных зон, которые представляют ценность, и там уже застраивают. Это дом на Гончарах, вы вот, собираются сейчас возле Лавры вот этого вот, вот, галереи, как она, арсенал. Низкий арсенал собирается а ее так настроить. Его уже застраивают, его уже пристройку делают со стороны. И по плану там еще пятиэтажное здание. Как быть? По такой, как бы знаете, сегодня пятиэтажный, а завтра пятнадцать этаж. Да, это очень быстро делается. У меня сестра работала в администрации и во дворе на Печерске. У них вот маленький домик, вот как для хозяйства коммунального хозяйства, там метла хранились, там береги со времен Советского, действительно, пришел, выкупил вот эту территорию, начал расстраивать, срезал деревья. А вы нас напишите в свою команду, мы тоже будем ходить с вами, я с удовольствием Давайте. поддерживаем.